Алекс, а давай устроим гонки, чтобы посмотреть, какая машинка из наших победит. Давай. Я играю в гонки вот такие на полу. Давай тогда играть. Алекс, мы выбрали по две машинки, которые будут соревноваться. И только одна из них получит первое место, и только одна получит второе место. Ну что, давай посмотрим, кто пойдет первым. Поедет. Первый. Давай. Если мы сюда кладем. Готов? Да. 3, 2, 1. Неправильно было. Я умею. Так, давай опять. 3, 2, 1. Третий раз самый лучший раз. Так, 3, 2, 1. Я ударил номер 2. У Алекса попала машинка на второе место. Значит, Алекс получает 2 балла. Так, теперь моя очередь. Я выбираю вот такую полицейскую. Так. 1, 2, 3. Не попал. Ты попала на мой паркинг. Давай твою достанем, чтобы было лучше. Так. И давай опять. 3, 2, 1. Мне кажется, надо набирать слишком много больше. Вот. Так, 1, 2, 3. Я на 2 балла. Опять 2 балла. Ну что, теперь вот эта моя машинка пойдет. Футбольная. Так, у вас сейчас 4 балла. У меня только 2 балла. Так, 3, 2, 1. У тебя теперь 2 салона. 1, 2, 3. 2 балла опять. Ура! Но надо пойти еще один разок с двумя машинами. Опять это. Ладно. Готов? 1, 2, 3. 1, 2. 3. Опять 2 балла. У меня теперь 5 баллов. У тебя 6 баллов. Так, теперь моя очередь. Я запускаю вот эту опять. 1, 2. 3. Ты выиграл. 5 баллов нету. У нас 6 баллов. Так, теперь Аля запускает свою желтую корвет. Так, 1, 2, 3. Один, 2, 3. 1, 2, 3. Забирай машину, Алекс. Ой. И теперь у тебя выйдет 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Один, два, три.
2 балла, потому что она финальный. Выбирайте по одной машине. Вот это прыгает. Вот это. А вот это всегда не побеждает. Вот пойти. Значит, Альфа был желтый конец, а я выбрала шокер-машину. Вот. 1, 2, 3. Опа! Это было близко. 8 баллов. У тебя теперь 2 теперь финальные. Теперь София. Так. Это было близко, если бы был 1 балл, и у меня было 2, то я могла бы выиграть, но нет. Так, 1, 2, 3. У тебя только 2 балла, София. Ну, придется ехать еще раз. Еще один разочек. Теперь я. 1, 2, 3. 1 балл. И у Алекса 3 балла. Так, теперь София пускает. 15 баллов. Так, теперь я. 1, 2, О-о. 1, 2, 3. И третья попытка. 1, 2. Ты выиграла 2 балла опять. Теперь получается 4 балла у Софии и 3 балла у Алекса. Будем еще раз заезд делать? Да. Хорошо, давайте. 1, 2, 3. 1 балл опять. У меня 1 балл. 4 балла у Алекса. 1, 2, 3. 2 балла. И 6 баллов у Софии. И побеждает футбольная машина. Еще один заезд? Я. Давайте. Потому что я Не хочу. расстраивайся. Я хочу, потому что победить. Совсем нажимай. Алекс выиграл! У меня потому что быстрая котлета и легкая. Ну что, если вам понравилось наше видео, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал. Всем пока-пока! Ребята, на самом деле победила футбольная машина. Мы просто не хотели расстраивать Алекса. Мы хотим сказать, что его машина выиграла.